И всем хашки, дорогие друзья, с вами опять Денис Янково. Мы играем в игру Метель. Пройдем вторую главу вторым способом. Выберем маску клоуна. Выберем уже не голый скин маньяка, или это мясник, как тут написано. Выберем обычного классического, потому что с ним интереснее, конечно же, играть. Да, у меня немножко игра не нажимаются кнопки из-за того, что у меня ну, понимаете, это просто зимние варежки, но чтобы функция зимой, чтобы можно было варежками по экрану возить. Ну ладно, я сейчас запущу вторую главу и вернусь к вам. Итак, ребята, вот я к вам вернулся уже в первой главе, точнее во второй. Ничего интересного, я так полагаю. Знаете, даже при записи быстрее все делаю. Не оказалось. Так, пароль 962. Да харя уже баловаться со светом. Вы мне сейчас скажете. Так, ну давай 960. Берем ручку, которая похожа на пистолет, кстати. Так, пока что просто прикрываем дверь. Я не помню. Точнее, я не знаю, что у нас здесь лежит. Ага, здесь лом, значит, ванну можно уже закрыть, как бы. Холодильничек, в котором раньше вот тут в этом отверстии лежал ключ, но его убрали в обновлении. А, кстати, заодно откроем лед. Но холодильничек маленький, и всех это, наверное, смущало. Смотрите вон туда в дырку, чтобы посмотреть, выключили ли свет или нет. Ну-ка, где у нас капкан? Так, тут. Так, нашего маньячела зовут Фрэнк. И нажимайте сейчас на кнопку, потому что никто ведь не знает, когда сработает биби. Нужно вернуться сейчас обратно. специальный ключ никому не ложим. Нам это не нужно. Надеюсь, он ничего не заметит. Я специальный ключ, заметьте, никому не положил. Кстати, нужно было, наверное, какой-то признак сделать, чтобы он быстрее ящик отнес. Ну ладно. Так. Погоди-ка. Здесь кто-то был. Здесь кто-то был. Ну, вроде бы все на месте. Ну, вроде все на месте. Кстати, очень странно, почему я сам не могу газ запустить, а он может ко мне в комнату газ запустить. Очень странно. И он только вот сейчас, он так реально, это долгая анимация. Из-за того некоторые люди очень долго времени, точнее много времени тратят на то, чтобы вот это вот проверить, поэтому лучше сразу же ему попадаться. Так, сейчас можно будет уже взять это здесь. Здесь ведро. Кстати, ведро есть даже в первой главе, кто не видел. Оно возле щитка лежит. Мы играем сегодня с клоуном Пеннивайзом. Вот бы либо обращайте внимание на звук, либо обращайте внимание на дырку. Даже помню еще метель, когда тут не было этой лестницы. И тут был лифт из первой главы, и мы должны были его, чтобы, ну, короче, скинуть его с помощью лома. Это была обновка 303. 3.0.3. Также, если хотите, на этом видео наберется много лайков и много просмотров. Я, может быть, через несколько дней потом выпущу видео по метели 303. То есть версия 303. Ну что, теперь наверх смотрим. Вот, кстати, заодно и проверим, в 303 версии было вот это вот или не было. Вот мне сейчас повезло, у меня есть время, чтобы ввести быстро вот эти вот циферки.
быстро закрыть дверь, эту не закрывать, потому что он ее сам открыл, и зайти в клетку. Вот интересно еще проверить, что он скажет, если я закрою эту дверь. Кто за мной, что ли, кто за мной закрыл дверь? Неужто он в ванну пойдет, или он здесь будет проверять? А не здесь. А не в ванной. Так, Погоди-ка. Здесь кто-то был. Вот эти вот синие штучки, это и есть, Здесь ребята, кто-то отпечатки. С ними немножко неудобно играть. Мне не сразу же все берется, конечно. Вроде все на месте. Ну да, все окей, let's key. Кроме рычага и больше ничего. Все на месте, кроме рычага. Так, это даже можно закрыть. А, стойте, мы же сбегаем по другому прохождению, значит... Если бы у меня были кусачки, мне бы нужно было еще бы потом не делать второй шум сразу. Здесь можно так прям... 94-17. 94-17. Закрою за собой клетку. То нам конец. Вот удобно, время записи может подсказать, сколько времени я прошел игру. 94-17. Но это будет плохая концовка, конечно. Мы же без Макса сбежали. Погоди-ка. То есть, по сути, ему не на чем уехать. И поэтому он у Здесь меня кто-то был? будет в первой главе. Да там никого не было. Вроде все на месте. Вот реально, почему я сам себя не могу, впустить сюда газ, сам не могу. А он может. Слушай, у тебя какие-то привилегии, да? 94-17. Проклятие. Ты что там шумишь? Да не. Я не знаю, как эта байда сама включилась. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Очень полезный совет, спасибо. Но я игру и так знаю, как проходить. 94-17. 94-17. Долго идет. Долбаный компрессор. Согласен. Давай. После слова давай. 94-17. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Банковская карточка. Я у тебя все деньги с карточки украду. Ну все, пока, старичок. Можно даже закрыть дверь. Вот там Макс у нас Думаю, проходит. быстрее. Там у нас первая глава. И выходим. Бум, мы прошли. Но даже это прохождение было дольше из-за лагов. Вот, 7 минут 27 секунд. Ну ладно, ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Я не понял, откуда в скваде взялся Топси, если он, по сути, не занимается этой игрой. Ну просто он как бы показывает же баги в игре. Ну ладно. Ну, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был Денисенко Вова. Всем пока. Мы прошли игру Метель, вторую главу вторым способом. Желаю вам позитива, смотрите мои другие видео. Всем пока!